Чекайте, команда Кабрень Нокдаун. В Здравствуйте. Аня, опять ты была. У нас вообще-то Кабрень, э, тут выступление. Я сидела у окна, пила горький кофе думала о нем, и в этот миг я была счастлива. Аня, хватит этих фразочек из контакта, доброе. Саша, опять не за свое? Нет, мне, конечно, бы хотелось бы за твое. Да не за что. А может быть за твое? Саш, все, давай, успокоилась. Давай так хорошо с нашим залом. Добрый вечер! Здравствуйте! Здорово! Теперь можно начинать. А сейчас у нас просто ги га га Оля, я тебе как сестра сестре подскажу. Смеяться нужно естественно. Девочки, я вам как мать скажу, смеяться нужно изящно, ха-ха-ха, хи-хи-хи, хо-хо-хо. По-моему, у нас мама мужик. Не нуди. Что? Надо подкатить. О, не, она походу на греблю ходит. Я отплываю. А сейчас ситуация, которая случилась с одной влюбленной парой. Нетипичной парой. Оля, Оля, ну пробачь пожалуйста. Давай заново встречаться. Все. Костюм! Так значит у вас нет парня? Такое впечатление, будто парня найти, как за хлебом сходить. Что вы делаете завтра днем? Просыпаюсь, умываюсь, наряжаюсь и иду украшать этот гнусный мир. Такое впечатление, что с вами просто не о чем разговаривать. Пока. Просто он забоялся, что не потянет такую шикарную женщину, как я. сейчас зараз у нас конкурс красоты між Чмеренка 2013. Що? То більше не драметь. Я щось можу і виробити взагалі, ну, то я на розцелі. Блін, де це мужчина гідуща, мені вже рука затекла. І так, ні. Номинация у нас выигрывает мусичук Анна. И кстати, эту номинацию она уже выигрывает третий год подряд. Поздравляем! Кажушка, рука затекла. Конечно, выиграю, я же на всем конкурсе участвую. Аня. но черные кошки все равно, что не говорят серые мышки. Аня, выключи контакт. Ты уже тут стим надулила. А закончить наше выступление? Да. Плачьте, и вы будете плакать гордым одиночеством.